4 ноги. И есть другое, вот это вот, как кентавр выглядит на небе. Мы его не видим, он находится в южном полушарии. Вот Пегас, другое мифическое лошадиное существо, там крылья есть, 4 ноги и крылья. Так вот, если мы эти картинки покажем биологу, то биолог скажет, что вы нам показываете жуков, насекомых. Почему? Дело в том, что не размер важен, а важна конструкция, устройство. Вот все жуки имеют 6 конечностей, пауки 8, членистоногие там всякие, есть там сороконожки, многоножки и так далее, и так далее. А мы с вами, иоши, имеем 4 конечности. И поэтому общий предок у нас крокодил. Не ижевский крокодил, а более древний крокодил. Вот сейчас мы поймем, откуда это все берется. Вот казалось бы, настолько мы разные, да, посмотрите, какая морда у лошади, красивая. Вот скульпторы, они просто, ну я не знаю, как сказать иначе, тащатся, балдеют. Настолько она рельефна, настолько она пластически интересна, даже в сравнении с человеком. Огромная большая морда. Так вот, если мы откатим историю не на 150 лет, как вот этот зал существует, да, а гораздо больше, даже больше 150 миллионов лет, сотни миллионов лет, когда жизнь начала выходить из воды на сушу, от рыб появились земноводные, там всякие тритоны, лягушки, потом пошли уже пресмыкающиеся, то, как ни странно, кости скелета, наша внутренняя конструкция одна и та же. Она не меняется. Вот трудно представить, возьмите вот бегемот, да, и жираф. Вот посмотрим на шею. У бегемота ее практически нет. Вот морда переходит в туловище. И жираф 4 метра высотой, до 5 метров. А количество позвонков у них одно и то же, 7. Потому что природа, она не любит, да, как и мы с вами, она ленива. Если она сделала решение, она просто штампует и приспосабливает, штампует и приспосабливает. Это эволюция. Так вот, все сюда заходит. И вот теперь посмотрим, как это все эволюционировало. Все эти конечности